привет. Всем привет. Мы приехали за кроватью. Все, сейчас Саша с дедушкой и с Ваней ее прицеп, дедушка прицеп прицепил, и увезем к Сашиной маме пока. Вот так. Ой, у нас уже с утра снег шел, сейчас и дождь пошел, и вместе со снегом и все опять растаяло. В общем, такая погода, прям холодная, ветер. Да? Маша сейчас звонила, сейчас Машу заберем со школы, как раз успеем. Заедем в магазин. Мы, представляете, уже 2 дня не покупаем дрожжи, потому что все лень идти в магазин. Вчера стряпала пироги, в общем-то, обошлись. Ну, у нас черный хлеб есть, а Ваня с пирогами ел. Так что сейчас заедем в дрожжей, купим молока. Ну, такой, знаете, расходник каждодневный. И все, и поедем домой, да? Сегодня Саша в ночь на работу. Кстати, вот на осмотр мебели 14 дней после получения товара. Ну, не знаю, как бы нам ее осмотреть. Не знаю, с Сашей порешаем. Сегодня-то некогда. А завтра, может быть, или послезавтра. Ну, в общем, на днях. Завтра Саша тоже еще на работу в ночь. На днях, наверное, приедем к Сашиной маме и развернем, осмотрим, чтобы без брака была. Не знаю, может быть, заедем еще сегодня к прорабу. Ну, опять же, по времени, я не знаю, Саша говорил, он говорит, я не знаю, может быть, заедем, может быть, нет. Все-таки у прораба больше, правда, добьешься, чем у наших застройщиков. Они нас обещали в сентябре заселить, а сейчас после 20-го, уже к концу месяца, в общем, я не знаю. Прораб сразу говорит, мы когда пришли, наверное, в начале сентября или в конце августа, и рассказывали ему, что застройщик сказал, что, девушка в конторе, что в сентябре они планируют заселение. Он сказал, не-не-не, еще даже и не успеем, октябрь может быть, в общем-то, еще не точно. Так что, не знаю, может быть, заедем. Так что вот так, ребята, ждем. Уже, знаете, прям, как объяснить-то, что когда ждешь, это хуже некуда. Вот эти вот последние дни, да, вот эти недели, это прям уже какая-то надежда, что вот обещают, и не знаю, в общем-то, какое-то такое душевное, да, состояние, что хочется уже поскорее, потому что уже надоело, правда, все, уже хочется какой-то уют создать. Уже кухню купить, как-то обустроиться, организовать все. Ну ладно, подождем. Куда уже теперь деваться? Уже ждем. Самое главное, что квартира новая абсолютно. Да. Мы первые жильцы там будем. Ребята, поставьте лайк обязательно по этом видео и на кнопочку подписаться. И на колокольчик. Да, меня просили рассказать об составе вот хрен, чеснок и мед. Я, девчонки, сейчас приеду домой, я вам наглядно еще раз объясню, покажу, как пить, как ставить, потому что, наверное, мои видео, может быть, не все смотрели, я там уже рассказывала не раз. В общем, расскажу вам все дома, прям наглядно покажу. Вот. Друзья, всем доброе утро. Вчера ничего не снимала, пришла, знаете, хотя обещала вам снять вот про средства от кашля. Я сейчас сниму вам обязательно, еще раз расскажу, потому что просили люди. Гоша, доброе утро. Ребята, поставьте лайк, кнопочку подписаться и колокольчик. А я решила себе сделать витаминный коктейль такой. Я уже вперед как-то, до всех моих лечений, да, я занималась, вот это хорошо, вот оно дает энергию. Кто хочет похудеть, хорошо, знаете, так вот воздействует на похудение. Это теплая вода, лимончик отжимаете и мед. Это все перемешиваем и потихонечку выпиваем.
Отличнейшее средство. Так, ладно, сейчас я сделаю. А то мне одной рукой неудобно. Так, ну что, выдавила я лимончик. Все косточки туда собрала. Да, вчера лимончик и Гоша, и Ваня ел прям. Да, все ели его. Вкусненькие. Так. Все ели. И отправляем мед. Кроме папы. Папа, потому что на работе был. Да. Опа. Так, все. И размешиваем. Это очень-очень вкусно. Ну, я и говорю, что поднимает прям, знаете, иммунитет хорошо. И вот бодрит хорошо. Так что каждое утро на голодный желудок. Самое оно. Но я пока, знаете, на голодный желудок я выпиваю стаканчик водички и свою осину. Ложечку чайную осины. И потом проходит, наверное, минут 20. И я вот буду пить вот этот коктейльчик. Вот, так что вот такая у меня утренняя процедура. А потом уже после того, как выпью этот состав, через минут 20-30 сажусь завтракать. Во-первых, аппетит хорошо придает и чувствуешь себя великолепно. Так, ну что, приступаем к употреблению нашего хрена. Лук, чеснок, мед. Так, хочу вкратце... Зачем телефон уронил? Вкратце хочу рассказать вам. Посмотрите, какой у меня грю. Грю. Крутой у тебя Так грю. я ему случайно синие глаза нарисовала. В общем, объясняю. Ребята, кстати, не обращайте на это внимание. Хорошо. Объясняю. И ставьте дизлайки. Гош, смотрите, берем, допустим, я вот показываю, можно в любом размере. Берете головку лука, головку чеснока, чтобы в равных пропорциях было. Можете их 5 головок взять, ну, в зависимости от объема. И такой же примерно объем хрена. Все перекручиваете, перетираете либо на терке. И вот получившуюся, допустим, кашицу, это у вас, ну, допустим, половина, да, вот все вместе, вы доводите медом. И вот получившуюся смесь принимаете 3 раза в день по чайной ложке. Обязательно на сытый желудок, обязательно покушали плотненько, тогда только выпили. Можно его с чаем, ну, кто как может, кто-то с чаем, прям он... Ну, в принципе, я не могу сказать, что прям вот он какой-то невозможно его пить. Вполне себе хорошо пьется. Вот, очень хорошо помогает от кашля, от пневмонии, от бронхитов, от всевозможных, да. Ну, конечно же, обязательно это лишь в целях профилактики, да. Я не могу рекомендовать, чтобы вы исключили все таблетки, да, в случае, когда заболевает человек. Это только все индивидуально с врачом. Ну, а так даже для профилактики мы пьем раз в день по чайной ложечке. Это может быть любое время дня, да, можно утром хорошо, когда позавтракать, можно на ночь, да, ну, в принципе, запаха изо рта нету. Так что нам нравится. Так, сейчас мы уже позавтракали хорошо. Сейчас Ваня будет пить, я буду пить. Ну, в общем, все мы. Гоша не может. Я ему пробовала, прям, знаете, чуть-чуть. Ну, он не смог. Осину пьет, это не может. Ну, ладно. Ну, да ладно, в общем-то. Получается вот такая вот масса. Кстати, хранится вот этот состав год в холодильнике. То есть можно его сделать, если у вас он остался, он в год хранится. Вот. Так, ну вот берете чайную ложечку, примерно вот так вот. Давай. И просто запиваете водой, либо чаем можно посмаковать. Ну, в зависимости, как вы воспримете этот состав. Все. Нормально? Нормально, конечно, ничего страшного.
Так, я сейчас тоже выпью. Так, хочу вам маленько вкратце рассказать. Сегодня буду делать салат, яйца и сыр с чесноком, с майонезом, в общем-то. Так, здесь у меня уже хлебушка в расстойке стоит, уже поднимается. Я духовочку включила. Здесь у меня будет такая зажарочка мясная. И макароны отварила. Вот. На улице у нас был снег с утра. А сейчас как бы дождь, что ли, немножко. Ну, в общем, видите, тучи, облака такие прям. Ну, вот так. Видите, кушать готовлю, окна потеют, но ничего страшного. Так. Ладно, сейчас тоже состав этот выпью. Так, у меня здесь водичка. Берем ложечку и я... Все. Красота. Ну что, девчонки, сходила в душ. Пока у меня там готовится мое мясо, я очистила хорошо лицо. Знаете, я уже как бы этот метод давно пробовала, но вот со вчерашнего дня я прям хорошо своей умывалкой умылась, да. И сверху еще плюс к этому я беру пену для бритья. Пена-гель у нас у Саши. У Саши беру немножко и вот на руки. И прям хорошо еще как бы прохожусь по лицу. Ну, вы знаете, прямо до скрипа. Мне прям очень нравится. И в то же время вот она увлажняет. Прям лицо такое мягенькое, хорошее. Ну, в общем, кто не пробовал, обязательно попробуйте у своих мужчин пену для бритья. Вот. А сейчас хочу увлажняющую масочку сделать. Попитать лицо. И, наверное, сегодня сделаю блины. Потому что дети попросили блинчики. Ну вот, буду, наверное, готовить блинчики. Еще сегодня у меня будет на канале, я не знаю, то ли вперед, то ли после этого видео. Ну, в общем, смотрите, будет у меня видеоролик об осине и о том, какие отзывы у людей, потому что отзывы приходят, люди мне пишут, и многие также пишут, что какие результаты людям все-таки интересно, да, что вообще происходит, какие симптомы, да, после того, как начинаете принимать, что происходит вообще. Ну, в общем, я вам сегодня одну такую историю поведаю. Вот. Так что обязательно проходите по ссылочке. Наверное, оставлю ссылочку вам. И кто не смотрел, обязательно перейдите и посмотрите. Очень такое познавательное будет видео. А кто еще не смотрел мои видео, обязательно тоже еще оставлю ссылочки, да, как я лечилась корой осины, какие были результаты у меня. Ну, в общем-то, если интересно, то, конечно же, ссылочки оставлю вам. Ну, все, в принципе, немножко нанесла. Похожу. Сейчас, наверное, пока масочка будет работать, я сделаю тесто на блины. Так, масочка слегка, так, знаете, с согревающим эффектом она идет. В общем, масочки хорошие. Эти масочки от Avon. Как бы я не разочаровалась. У меня позиций несколько с этой серии, и я довольна. Я, как правило, конечно, уже говорила и буду говорить, что масочки я больше предпочитаю домашние, да, где любые ингредиенты я смешиваю и наношу на лицо. Это мне больше нравится. Но когда есть такие моменты, когда вот хочется по-быстренькому раз сделать, то эти масочки я тоже очень уважаю. Так, ладно, все. Буду готовить тесто. Ну и маленько покажу вам, как я это делаю.
Так, ну что, взяла я 5 яиц. Так, сейчас, девчонки. Разбиваем. Все. Сейчас ручки вытрем. Так, 5 яиц. Чайную ложку соли. Буду готовить на литр молока. А растительное масло. Ну, знаете, все так вот на глаз лью. Много не лью растительного масла. Вот так вот достаточно. Так, сахар. Ну, сахар тоже, знаете, на глаз вот так сыплю. Я думаю, будет достаточно. Берем венчик и все хорошенечко размешиваем. Немножко соды. Так, сейчас. И продолжаю взбивать. Рецепт обычный. Мне кажется, что по такому рецепту все готовят. Я иногда делаю напополам с водой, то есть молоко лью, потом половина части горячей воды. Но сегодня я буду делать просто с молоком. Так, молоко и добавляю муку. Муки где-то у меня всегда уходит вот такая кружечка мерная, да, которая у меня есть. Я уже приноровилась, и к ней уже этот объем нам хватает. То есть я сейчас ее просею все, а потом буду вводить постепенно молоко и доводить до такой консистенции, которая мне нужна. Так, ну что, все. Готово тесто. Видите, оно получается без комочков. Вот так. И здесь у меня уже постряпался хлебушком. Прям. Видите. Так, поставила сковородку разогреваться. Здесь у меня уже готовое мяско. Вот. Все, сейчас буду готовить блинчики. Так, ну что, блины у меня жарятся. Так, пускай еще чуть-чуть. Здесь уже вот такая стопочка. Ну, уже все поели. Ваня у меня ушел в бассейн. Вот, пошли с друзьями в бассейн. Гляньте, какие тучи вообще. Посмотреть свое лицо, как оно в костях у меня. Что? Хлебушка. Сейчас все буду убирать. Хлебушка остывает в мешочек. Так, ну все. Сейчас буду переворачивать. Так, девочки, хочу показать свое творчество, чем я занималась вчера и сегодня. Надеюсь, что я это закончу и уже в конце видео покажу вам. Значит, эти ниточки у меня, помните, в начале лета я Маше делала африканские косички. То есть покупала, это нитка, по-моему, детская пехорка называется. И думаю, дай-ка я вспомню былые времена. Мы когда-то, когда учились в школе, у нас был кружок. Именно кружок, который... То есть это у нас был урок обязательный. Мы ходили на... Ну, учились вязать крючком, да. И вышивали мы, в общем, крестиком. Ну, вот. В общем, решила сделать себе шкатулку под крема. Вот так сделала вот такое донышко. То есть получается у меня в 3 ниточки тут.
И, значит, здесь у меня вот такие бортики будут. Я хочу довязать прям вот, насколько это будет. И, в общем, подогну. Все вам покажу уже в конце, как это все будет выглядеть. То есть здесь все соединю. Вот такая у меня будет шкатулочка. В общем, решила... Мне вообще нравится вязать крючком. Я люблю этим заниматься. Но, знаете, не всегда хватает времени. Вот. Так что в конце все покажу. Кому интересно, смотрите. Берите себе на заметочку. Может быть, кто-то и себе соорудит такую вот творческую шкатулочку, да, под какие-то косметические средства. Так, а мне нужно будет уже переворачивать блин. Так, ну что, сижу, вяжу. В промежутках блины переворачиваю. В общем, вот так. Нравится вот этот процесс, когда еще что-то, да, именно для себя сооружаешь и прямо с нетерпением ждешь, когда закончится вот процесс, да, и какую-то такую штучку себе можно сделать, пользоваться. Это здорово, конечно. Нравится мне вязка крючком. Прям вообще. Я когда помоложе была, я помню, телефоны вот только пошли, вот эти вот кнопочные, да, я вязала себе чехлы для телефончиков, потом тесемочку такую вешала на грудь. Ваня маленький был, ну вот ходила, ну в общем, всяко делала, интересно, тоже красиво. Так, ну что там мои блинчики? Так, сейчас переверну. И продолжаем. Сегодня суббота, будет битва экстрасенсов. Мы с Машей с нетерпением ждем. Конечно, когда-то я тоже в одном из видео рассказывала, тоже какая-то битва была, какой-то сезон, не помню. И много написали, что это шарлатанство и все такое прочее. Но, тем не менее, знаете, как-то затягивает, нравится мне это. И Маша с удовольствием смотрит, и как-то мы прям ждем субботу, чтобы посмотреть впечатления какие-то. Ну, правда, неправда, тем не менее, знаете, все равно есть какие-то такие моменты, да, которые действительно люди видят. И, конечно, есть и шарлатаны, а их, знаете, больше, наверное, в большей степени, да, чем нежели на самом деле вот таких людей, которые говорят правду. Ну, все же. Да. Так, ладно, девчонки, буду отключаться, потому что это у меня беготня туда-сюда, блинчики эти. Уже чуть-чуть осталось, дожарю сейчас. Ну и буду доделывать шкатулочку, потом вам обязательно уже покажу. Так, ну что, девочки, оцените мое творчество. Вот такая вот у меня шкатулочка, корзиночка получилась. Я уже сюда сложила свои кремики всевозможные. Вот так. Мне нравится. Я довольная. Мне кажется, необычно. Тут немножко ниток уже не хватило голубых. Пришлось довязывать просто белой и желтой ниточкой. Ну ладно, пускай будет так. Как будто бы так и задумано. Ну, вот так, ребятки, вот так получилось у меня. Здесь донышко, вот так все. Мне кажется, очень здорово. Хочу купить еще нитки и попробовать такую же связать, только чуть-чуть поуже, для расчесок. Мне кажется, очень даже неплохо. Напишите, как вы считаете.
Ну, вот так. 2 вечера и вот такая вот, не спеша, такая необычная шкатулочка, или как ее назвать, да, получилась у меня. Ну что ж, друзья, на этом буду заканчивать свой влог. Спасибо за просмотр, спасибо, что еще один день мы были вместе с нами, а точнее 2 дня, потому что видео у меня за я вам оставлю ссылочку под этим видео о рассказе моем про кору осину, да, про какие результаты у людей. Пожалуйста, переходите, кому надо, посмотрите. И всем пока-пока!